Усть-Лабинским районным судом рассмотрено ходатайство следствия об избрании меры пресечения в отношении 59-летнего местного жителя, обвиняемого в нарушении правил дорожного движения, повлекшем причинение по неосторожности тяжкого вреда здоровью, сопряженным с составлением места его совершения. Из материалов, представленных суду, следует, что вечером 25 июня 2023 года в парковой пешеходной зоне озера Копытце в городе Усть-Лабинске водитель мотоцикла «Ява» совершил наезд на 13-летнего мальчика. В результате ДТП ребенок получил серьезные травмы и был госпитализирован. Водитель мотоцикла с места совершения ДТП скрылся. Рассмотрев материалы дела, суд, приняв во внимание все обстоятельства совершенного преступления, ходатайство следствия удовлетворил, избрав в отношении обвиняемого меру пресечения в виде заключения под стражу на срок 2 месяца.